Глава 35. Сгорая от стыда, лишь спустя 4 часа Сэлянь выделил свободную минуту, чтобы незаметно полистать книгу и, наконец, в общих чертах узнать о том, кого же из себя представляет Повелитель Ветров. Каждому из повелителей 5 стихий в небесных чертогах титул заменял фамильный знак. Например, до вознесения Повелителя Земли в миру звали Мин И. Вознесшись же на небеса, он стал именоваться Повелитель Земли И. Настоящим именем Повелителя Ветров в миру было Ши Цинсюань, после вознесения его стали звать Повелитель Ветров Цинсюань. И характер его подобен полученному титулу, в точности как ветер. Ему нравится заводить новых друзей, кроме того, Повелитель Ветров щедро на подарки и действует всегда с размахом, не размениваясь по мелочам. У него прекрасные отношения с другими небожителями верхних небес, что можно понять хотя бы потому, как он выбрасывает в сеть духовного общения 100 000 добродетелей одним махом. Кстати говоря, его старший брат – могущественный небожитель, заправляющий удачей в денежных делах. Неудивительно, что сам Повелитель Ветров щедро на дары, а на мелочи не обращает внимания. Именно. Старший брат Повелителя Ветров Цинсюаня и есть тот самый водяной самодур, Повелитель Вотуду. Спустившись в мир смертных, двое напарников пошли плечом к плечу, беседуя по дороге. Сэлянь, сложив руки на груди, со всей искренностью произнес: «Вознесение двоих генералов под фамильным знаком Пэй уже повод для рождения чудесных легенд в мире людей. Ваше же вознесение на небеса и получение титулов Повелителей Ветров и вот, событие поистине еще более чудесное. Следует заметить, что из нескольких десятков тысяч человек и одному-то редко выпадал шанс вознестись. Пэймина и Пэйсу разделяли несколько сотен лет, к тому же последний не являлся прямым наследником, а был прапраправнуком брата Пэймина через еще невесть какое поколение. Повелитель Вотуду и Повелитель Ветров Цинсюань – самые настоящие братья по крови. Это как раз и являлось истинным вознесением двоих отпрысков одной семьи. Разве не удивительно? Ши Цинсюань с улыбкой возразил: «Что в этом удивительного? Я и брат выросли на одной земле, обучались у одного мастера, избрали один и тот же путь самосовершенствования. Разумеется, и вознеслись мы тоже вместе». Об этом Сэлянь также узнал, когда в спешке наверстывал познания из книги. Из двоих повелителей вознесения первым достиг Шиуду, но не прошло и нескольких лет, как Ши Цинсюань также пережил небесную кару. Люди часто поклонялись и возносили подношения двоим небожителям в одном храме, воспринимая их как равных друг другу. Значит, и отношения между братьями были поистине прекрасные. Наверняка повелитель Вод являлся именно таким, каким его описывали Сань Лан и Нань Фэн, и это причина, по которой Пэймин не мог навредить Повелителю Ветров. Как-никак, младший брат водяного самодура. Разве можно так просто навлекать на себя его гнев? Подумав об этом, Сэлянь внезапно вспомнил еще кое-что, и после недолгих размышлений все же решил спросить. «Ваше превосходительство, по словам генерала Пэ, сказанным во дворце Шэню, я предположил, что он находится в дружеских отношениях с вашим братом. В этот раз вы подали жалобу на младшего генерала Пэ, не станет ли ваш брат Ши Цинсюань ответил. Не станет, не станет. Моему брату давно известно, что мне неприятен Пэй. Мин, Сэлянь, то, что ему известно, одно дело, но к поступкам это не имеет отношения. Не станет ли сложившаяся ситуация причиной раздора между его превосходительством повелителем Вод и генералом Пэм? Ши Цинсюань возразил: раздору я бы как раз обрадовался. Я только и мечтаю, чтобы брат перестал с ним якшаться и поскорее избавился от статуса одной из 3 опухолей. Сэлянь удивленно вопросил: что еще за 3 опухоли? Ши Цинсюань пораженно воскликнул: что, вам даже это неизвестно? Эх! Ну ладно, я уже понял, что вам ничего не известно. Тогда просто послушайте. 3 опухоли – это шутливое название для 3 небесных чиновников, обладающих дурной славой или репутацией, но при этом с обширными связями. А именно, Мингуана, Линвэнь и моего брата. Сэлянь подумал, весьма неожиданно, что это не Сэлянь, Сэлянь и Сэлянь. Ши Цинсюань покачал веером Повелителя Ветров и добавил: но даже если он мне неприятен, случившееся в этот раз, полностью вина самого Сяо Пэя.
Пэймин намеревался повесить вину на советника Баньюэ, сохранив при этом должность Сяопэя, и я не мог позволить ему осуществить задуманное. Неважно, человек ты, божество или демон, за свои деяния нужно нести ответственность. Велика ли честь обидеть девчонку? На последней фразе его тон стал немного презрительным. Услышав это, Сэлянь с улыбкой произнес: «Ваше превосходительство, вы поистине доблестный и благородный». Ши Цинсюань улыбнулся в ответ: «Вы тоже поступили недурно. Мне приходилось слышать расплывчатые слухи о крепости Баньюэ, но не представлялось возможности разобраться в этом вопросе досконально. Кроме прочего, брат отругал меня несколько раз, накопились дела, и я забыл о ней. Но когда услышал ваш вопрос в сети духовного общения, сразу вспомнил об этом подозрительном происшествии и отправился посмотреть, в чем же все-таки дело. Я и подумать не мог, что вы не просто спросили о крепости Баньюэ, но и отправились туда лично. Тогда я и подумал: ого, а он неплох. Повелитель ветров отличался открытым характером и являлся весьма интересной личностью. Сэлянь прекрасно понимал, почему в чертогах верхних небес повелитель ветров отлично ладит со всеми. Принц никогда не думал, что, вознесшись на этот раз, сможет завязать дружбу с таким небожителем, поэтому не смог удержаться от улыбки. К неожиданности Сэляня, стоило ему отвернуться и повернуться снова, заклинатель рядом с ним обернулся заклинательницей в белых одеждах. Превращение было слишком неожиданным, настолько, что Сэлянь едва не поскользнулся на ровном месте. Он произнес: «Ваше превосходительство, почему вы так внезапно перевоплотились?» Ши Цинсюань поправил длинные волосы и ответил: «Ох, ваше высочество, наследный принц, не стану от вас скрывать, что в этом облике мои духовные силы намного мощнее. Все дело в том, что, как уже было сказано, повелителям вод и ветров часто поклонялись в одном храме. Именно это стало причиной возникновения странного недоразумения. Возможно, кому-то показалось, раз в одном храме поклоняются двум небожителям, оба из которых, мужчины, создается ощущение, словно чего-то недостает. Если же мужчина в паре с женщиной, то и дела у них спарятся, и уже нет ощущения неполноценности. Поэтому кто-то из людей натворил вот что, изобразил статую повелителя ветров в женском облике. Не говоря уже о переделке статуи, люди начали нести всяческий вздор, сочинять истории о том, что повелители вод и ветров на самом деле брат и сестра, а то и вовсе муж и жена. Спустя несколько сотен лет слухи распространились повсюду и породили еще больше диковинных историй. Когда двое небожителей внезапно решили их почитать, мурашками покрылась даже земля, где они стояли. И все же многие люди, охотно поверив во все эти бредни, частенько ошибочно считали повелителя ветров женщиной. То и дело от последователей слышались возгласы: «О, богиня, даруй мне свою милость». Так и Ши Цинсюань заполучил прозвище, его стали называть богиней ветров. Несмотря на комичность ситуации, подобная путаница не являлась редкостью. К примеру, Лин Вэнь тоже столкнулась с аналогичным опытом. Будучи женщиной, она тем не менее не походила на остальных богинь, которые наряжались словно ветви цветущих деревьев по весне. Лин Вэнь обыкновенно носила темные одеяния, официальные и строгие. Все дни она проводила во дворце Лин Вэнь, где следила за толпой духов литературы, проверяющей и исправляющей свитки до состояния безумия. Возможно, какую-то роль в этом сыграл ее характер, но имелась и другая причина. Спустись в мир людей, схвати первого попавшегося и задай вопрос. Совершенный владыка Лин Вэнь, мужчина или женщина? Любой с уверенностью ответит: мужчина. Это же бог литературы. Разумеется, он – мужчина. В самом начале своего вознесения Лин Вэнь пришлось нелегко именно из-за этого убеждения. Она являлась богом литературы, но многие в мире людей полагали, что женщина не может занимать подобную должность. Разве способна она даровать удачу в делах ученых мужей? Эффекта от ее покровительства наверняка не дождешься. Поэтому, как бы она ни старалась, а огни благовоний все равно горели тускло. Впоследствии несколько раз досадованных этим фактом служители ее храмов в порыве злости переделали статуи Лин Вэнь, придав им полностью мужской облик.
А титул прекрасной владычицы, который традиционно даровали женским божествам, специально изменили на совершенного владыку, да к тому же выдумали историю о его удивительном происхождении, от которой люди потрясенно разевали рты. Стоило внести эти изменения, и огни благовоний вновь воспылали. Люди наперебой стали восхвалять истинную божественную силу благословения Линвань, хотя на самом деле личность небожителя не изменилась, как не изменились и магические способности. Распространяющиеся легенды были всего лишь выдумкой, но люди охотно в них поверили. Впоследствии богиней литературы, являясь последователем во снах или же спускаясь в мир смертных, приходилось принимать мужской облик. По той же причине люди считали, что, только будучи мужчиной и женщиной, покровители храмов вод и ветров способны исполнять молитвы. Кому какое дело, небожитель ты или демон? Если люди уверуют в то, какой ты есть, таким тебе и быть. Даже если ты далек от этого образа на 108 тысяч ли, все увидят лишь то, что хотят увидеть. Небожители верхних небес уже давно привыкли к подобному. Что касается самого Ши Цинсюаня, Сэлянь пришел к выводу, что повелитель ветров не испытывает беспокойства по поводу данного недоразумения. Даже правильнее будет сказать, он им наслаждается. И не только сам считает это развлечением, но и не прочь привлечь к перевоплощению своих знакомых ради совместного увеселения. Поэтому Сэляня мучили подозрения по поводу истинной личности той заклинательницы в черном, что в прошлый раз составляла компа. Нею повелителю ветров. Вот уже в течение 4 часов с тех пор, как они спустились с небес, Ши Цинсюань пытался уговорить Сэляня также перевоплотиться в женщину. И к тому же приводил весьма веские доводы. От женщины исходит мощная энергия инь, так будет намного проще смешаться с толпой в призрачном городе. Сэлянь, поразмыслив, все же решил тактично отказаться. У меня недостаточно магических сил, перевоплотиться я не смогу. Ши Цинсюань любезно заметил, а я вам одолжу. Разве не для этого владыка попросил меня пойти с вами? Сэлянь, ваше превосходительство, все-таки лучше вам одолжить мне духовных сил, когда придется драться подтолкнуть принца к шалости не удалось, и Ши Цинсюань не стал настаивать. К тому времени они уже оказались в безлюдной местности, вокруг стояла глубокая ночь, в чернеющем лесу беспорядочно каркали вороны, атмосфера вокруг стояла пустынная и зловещая. Сэлянь, оглядевшись, произнес. «Думаю, мы пришли. В этом месте энергия инь цветет буйным цветом, неподалеку находится крупное захоронение. Мы наверняка вскоре встретим кого-то, кто собрался посетить рынок в призрачном городе. Просто последуем за ним, и все». Так они присели на дороге у заброшенного кладбища и принялись ждать у моря погоды. Неизвестно, сколько они так просидели, когда Ши Цинсюань вдруг запустил руку в рукав и каким-то образом нашарил внутри сосуд с вином. Затем спросил принца, не желаете выпить? Сэлянь принял сосуд и сделал глоток обжигающего напитка. Протянув сосуд обратно, он ответил, благодарю. Ши Цинсюань сделал 2 глотка и спросил, вы не пьете вино? Сэлянь ответил, пью, но если напиваюсь, теряю рассудок, поэтому предпочитаю лишь пригубить. Который час? Ши Цинсюань, задумавшись, ответил. Полночь. Сэлянь кивнул. Кто-нибудь вот-вот должен появиться. Едва принц закончил фразу, как они увидели в чаще леса вдали ряд тусклых мерцающих огней. Огни эти все приближались, и когда показались из лесу, 2 небожителей разглядели идущих друг за другом женщин в белых одеяниях, без тени эмоций на лицах. Среди них шли и старые, и молодые, и красавицы, и страшненькие. На каждой – погребальный наряд и белый бумажный фонарь в руках. Процессия медленно продвигалась вперед. Это оказались призраки, под покровом ночи направляющиеся на рынок в призрачный город. Сэлянь прошептал, идем за ними. Ши Цинсюань кивнул, в 2 глотка допил вино, выбросил сосуд, и путники, поднявшись с земли, как ни в чем не бывало, последовали за группой призраков. Перед этим они сделали все необходимые приготовления и скрыли божественное сияние от своих тел, так что теперь ничем не отличались от деревянных кукол в форме людей, от которых человеческим духом и не пахнет. Группа призраков с белыми фонарями в руках медленно шла сквозь черный лес, по пути тихонько переговариваясь. Одна из них сказала,
Вот так радость-то, рынок в призрачном городе снова открыт, я собираюсь немного подправить лицо. Другая подхватила. А что с твоим лицом? Ты ведь совсем недавно его сделала. Первая женщина ответила. Опять сгнила. Ох, в прошлый раз мастер, который его делал, обещал, что лицо продержится целый год, а ведь еще и полгода не прошло. Сэлянь и Ши Цинсюань следовали за призраками, слушая их разговоры, ни слова не произнося. Услышав что-то смешное, они, самые большие, приподнимали уголки губ и переглядывались. Спустя час процессия добралась до горного ущелья. В самой его глубине показалось слабое красное свечение. Кажущийся нереальным ночной пейзаж окрасился песнопениями, долетающими издали. Сэлиню становилось все любопытнее, как же выглядит легендарный призрачный город. Однако, к его неожиданности, едва они оказались в ущелье, женщина-призрак, замыкающая процессию, обернулась, заметила их и с подозрением спросила. «А вы кто такие?» На вопрос повернулись все остальные женщины с мертвенно-бледными лицами. Им стало любопытно, поэтому призраки окружили двоих путников и принялись гадать. В какой момент они увязались за нами? Когда мы вылезли из могил, этих двоих с нами не было. Вы с какого кладбища? Почему мне кажется, что я вас раньше не видела? Сэлянь, кашлянув, ответил. Мы прибыли со сравнительно дальнего кладбища. Конечно же, нам не доводилось встречаться. Ши Цинсюань также с улыбкой подхватил. Да, мы прибыли издалека, преодолели многие ли, лишь для того, чтобы попасть на рынок в призрачный город. Толпа женщин в саванах, ни слова не говоря, таращилась на них без всякого выражения. Если бы на месте путников был кто-то другой, он бы наверняка упал на колени от этих взглядов, съежившись от страха. Сэлянь, впрочем, не страшился разоблачения. Разве могли эти тщедушные призраки женщин представлять для них угрозу? Тем не менее, призрачный город находился прямо перед глазами, всего в нескольких шагах, и они не могли себе позволить сейчас устроить скандал, тем самым привлекая нежелательное внимание. В этот момент одна из женщин, уставившись на Ши Цинсюаня, заговорила. Она сказала: «Послушай, сестренка, твое лицо прекрасно сохранилось». Услышав ее слова, Сэлянь и Ши Цинсюань одновременно застыли. Затем тут же, как по команде, принялись согласно кивать. Сэлянь произнес: «Да, недурно». Ши Цинсюань, перенимая его интонацию, добавил: «Да, прекрасно». Призраки окружили их плотным кольцом и наперебой заголосили. Да уж, совсем не подгнившие. «Сестренка, где ты лицо сделала? В чем твой секрет? Может, посоветуешь мастера?» Ши Цинсюань, не зная, как лучше ответить, лишь посмеивался и отвечал. «Правда, мне тоже кажется, что у меня довольно неплохое лицо, ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха». Откуда ему было знать, как мертвые ухаживают за своим лицом? Приходилось лишь все время смеяться, чтобы выиграть время. В этот момент процессия развернулась, и в поле зрения Сэляня внезапно просветлело, в глаза бросилось ярко-красное сияние огней. Перед ними распахнулся удивительный мир. Это была длинная улица, длинная настолько, что не видно конца. По обеим сторонам улицы теснились всевозможные лавки и латочники, в воздухе парили разноцветные вывески и хаотично подвешенные ярко-красные фонари, привлекающие внимание. По улице то и дело сновали люди, многие из которых носили на лице маски, плачущие, смеющиеся, разгневанные, человеческие и нечеловеческие. Лица тех, кто масок не носил, можно было описать лишь словом «причудливое». У кого-то тело меньше головы, кто-то худой и высокий, словно бамбуковая жирть, кто-то плоский, как лепешка и ползущий по земле, где на него то и дело наступают прохожие, выслушивая при этом недовольные возгласы. Сэлянь шел осторожно, стараясь не наступить ни на какое необыкновенное существо. Проходя мимо лавки с закусками, он увидел, как хозяин лавки огромной кости усердно перемешивает суп в котле. При этом из щелей меж его зубов сочится слюна, которая капает прямо в котел, где в неаппетитного цвета бульоне плавают глазные яблоки. Посмотрев на это, Сэлянь внезапно ощутил странное воодушевление.
Напротив лавки несколько существ диковинного вида показывали уличные представления. Здоровенный детина схватил хиленького демона, походившего на цыпленка, раскрыл пасть и выплюнул мощный столб огня, которым поджарил мелкого до поросячьего визга. Тот изо всех сил извивался, пытаясь вырваться, а толпа вокруг, наблюдающая за действом, разразилась хохотом и захлопала в ладоши, во весь голос выкрикивая одобрение. Кто-то вел себя и вовсе как безумный, разбрасывал в воздух деньги, которые белоснежными хлопьями сыпались сверху. Один из таких хлопьев мягко спланировал на землю перед селянем. Принц подобрал его, присмотрелся и убедился в догадке, то оказались ритуальные деньги. Принц направился дальше и теперь проходил мимо мясной лавки, перед которой в ряд висели высохшие человеческие головы, ровно по размеру от маленьких к большим. Цены были четко определены: мясо детей – столько-то монет, юношей – столько-то, мужчин – столько-то, женщин – столько-то, просто раздробленные человеческие кости – столько-то. За прилавком трудился одетый в передник верь с длинной черной гривой и тесаком в руке. А рубил он своим орудием крупную человеческую ногу, которая все еще подергивалась в судорогах. Поистине, раздолье нечистой силы, адский карнавал. Если человек разделывал свинью, ничего необычного в этом не было. А вот процесс разделывания человека свиньей – явление довольно редкое, поэтому селянь, не сдержавшись, остановился поглазеть и тут же был замечен. Верь прикрикнул на него: «Чего уставился? Будешь покупать или нет?» Селянь покачал головой: «Не буду». Верь-мясник снова яростно опустил тесак на разделочную доску, да так, что кровь и ошметки мяса разлетелись в стороны. Он грубо бросил принцу: «Не будешь, так и нечего глазеть. Ты что, мать его, на проблемы нарываешься? А ну, убирайся прочь». И селяню пришлось убраться. Но не прошел он и пары шагов, как внезапно понял: дело плохо. Толпа тех призраков и Ши Цинсюань уже куда-то испарились. Селянь застыл как вкопанный и тут же попытался связаться с повелителем ветров посредством духовной сети, решив, что призраки в самом деле потащили его с собой на процедуры по уходу за лицом. Однако сейчас он находился в призрачном городе, и здесь на сеть духовного общения небесных чертогов накладывались ограничения. Связаться не вышло, поэтому принцу оставалось только бродить по улице, куда глаза глядят, в поисках пропажи. Шел он, шел, как вдруг почувствовал, что кто-то потянул его в сторону. Будучи предельно настороженным, селянь воскликнул: «Кто это?» То оказалась женщина, которая подпрыгнула, испуганная криком, затем вгляделась в его лицо и захихикала, обращаясь к принцу заискивающим тоном: «Ай-яй, парнишка, ты и впрямь красавец, каких поискать?» Одежды на женщине почти ничего не скрывали, макияж выглядел до ужаса крикливо, пудра лежала неровно, стоило ей открыть рот, и белый порошок посыпался хлопьями, грудь раздула, словно внутри кроме плоти было что-то еще. Вид поистине пугающий. Селянь осторожно сбросил с себя ее тощую, словно куриная лапа, руку и произнес: «Милая девушка, давайте поговорим без рукоприкладства». Женщина растерянно застыла, а потом громко расхохоталась. «Мать моя, ты меня-то девушкой назвал. Не думала, что, дожив до своих лет, услышу такое. Ха-ха-ха-ха-ха-ха». Видимо, прохожим вокруг это тоже показалось комичным, они покатились со смеху вместе с ней. Селянь покачал головой, но не успел и слова вставить, как женщина снова на него налетела. «Не уходи, парнишка, ты мне понравился. Пойдем, я подарю тебе ночь наслаждения, денег не нужно». Она принялась строить глазки, вытягивая губы в поцелуй. «Я тебе еще и приплачу», хи-хи-хи-хи, селянь подумал. Вот ведь грех какой, плавно, но решительно вырвался из лап женщины и мягко произнес: «Девушка». К его неожиданности незнакомка как будто внезапно потеряла терпение и огрызнулась: «Какая я тебе девушка? Кому ты хочешь угодить этими словами? Ну все, хватит болтать. Что ты решил, будешь или нет?» Видимо, желая таким образом соблазнить селяня, она неожиданно распахнула и без того откровенные одежды. Селянь не был готов к тому, что женщина окажется настолько смелой, и не подозревал, что она к нему прицепится, лишь легко вздохнул, отвел взгляд и прошел мимо. Но чертовка все же снова преградила ему путь и, всячески завлекая принца, проворковала:
Ну как, нравится. Не могла же она предугадать, что Сэлянь, который с детства был вхож в монастырь Хуанцзы, за многие годы воздержания научился хранить тело и душу в чистоте, непоколебимо, словно гора Тайшань. Чтобы ему не довелось увидеть, чувства его были подобны стоячей воде, а в голове сами собой возникали строки из Дао Дэ Цзин, зачитываемые подобно звукам колокола, благодаря чему принц оставался совершенно равнодушным. Женщине не удалось его завлечь, поэтому она скривилась и выплюнула. «Даже с доплатой отказываешься брать. Ты вообще мужчина?» Сэлянь, глядя в сторону, ответил. «Да». Женщина взвилась. «Так докажи мне это». Кто-то из прохожих расхохотался и заметил. «Эй, потаскуха, он брезгует тобой, потому что ты старая и страшная, вот и отказывается. Чего ты к нему клеишься?» Ни один мускул не дрогнул на лице Сэляня, когда он, услышав это, произнес. «Дело вовсе не в этом. У меня есть недуг. Я страдаю бессилием». Толпа вокруг замерла всего на мгновение, затем разразилась хохотом с нечеловеческими подвываниями. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. На этот раз объектом насмешек стал Сэлянь. Где это видано, чтобы мужчина осмелился при всем честном народе объявить, что страдает подобным недугом? Сэлинь уже было абсолютно безразлично, решат ли остальные, что его корень греха не способен эти самые грехи вершить. Он всего лишь применил излюбленный предлог, чтобы выходить из подобного рода ситуаций, способ, можно сказать, неоднократно проверенный в деле. И действительно, женщина сразу запахнула платье и отстала от него, бросаясь ругательствами. «А я все думала, чего он из себя строит? У тебя что, свиное рыло вместо башки?» Сразу не мог сказать, что больной. Тьфу, неподалеку мясник со стуком опустил тесак и разразился бранью. «Ах ты, мать его, проклятая стерва, что ты там ляпнула? Чем тебе свиньи не угодили?» Женщина оказалась неробкого десятка и завизжала в ответ: «И правда, чем мне свиньи не угодили? Твари никчемные». По улице пошел галдеж. Чертовка Ланчан опять взбеленилась. Мясник ЧЖУ сейчас ее на куски порубит. Воспользовавшись тем, что стороны начали шумно обмениваться проклятиями, Сэлянь наконец смог ускользнуть. Отойдя чуть дальше, он обернулся, чтобы посмотреть на развернувшееся действо, и вздохнул. Принц все шел и шел, пока вскоре впереди вновь не послышался галдеж и не показалось огромное здание красного цвета. Здание это можно было смело назвать необыкновенно внушительным. Колонны, крыша, стены – все выкрашено в великолепный ярко-красный цвет, а у входа расстилался толстенный роскошный ковер. Говоря на чистоту, строение ничем не отличалось от дворцов небесных чертогов, только выглядело намного менее торжественно и немного более красочно. Люди непрерывными потоками входили и выходили из дверей, голоса, раздающиеся изнутри, напоминали клокотание кипящего котла, атмосфера в здании царила чрезвычайно оживленная. Если приглядеться и прислушаться, можно предположить, что это игорный дом. Сэлянь подошел ближе и увидел подвешенные на столбах по обеим сторонам дверей надписи. Иероглифы слева гласили: «Стремясь к богатству, жизни не жалей», справа: «Желая выиграть, честь не береги». Дополняла ансамбль поперечная надпись сверху. Ха-ха-ха-ха, столь вульгарные строки совершенно не заслуживали называться дуэлями. К тому же написаны были некрасиво и смазано, ни о какой каллиграфии не могло идти и речи. Словно кто-то в хмелю схватил кисть и, исполнившись дурных намерений, одним росчерком осуществил свой гнусный замысел. В довершение всего творения сии обмахнули дурным поветрием, так и получилось это безобразие. Сэлянь, будучи престолонаследником государства, обучался искусству каллиграфии у множества известных мастеров, для него подобное зрелище являлось поистине ужасающим. И все же надписи в своем уродстве достигли точки, когда что-то отвратительное начинает притягивать внимание, поэтому Сэлиню они даже показались забавными. Принц покачал головой и подумал, что повелитель ветров, должно быть, не станет здесь развлекаться. Лучше поискать его в местах, где мастера красоты делают новые лица умершим женщинам. И принц уже намеревался было уйти прочь, как ни с того ни с сего, не пройдя и пары шагов, вернулся обратно и вошел внутрь. Главный зал игорного дома, как и ожидалось, оказался забит битком.
Внутри толпилось множество людей, громкий смех в этой толпе перемешивался с плачем навзрыд. Сэлянь едва спустился на несколько ступеней от входа, как его ушей достиг внезапный душераздирающий крик. Приглядевшись, принц увидел 4 вирзел в масках, которые тащат к выходу человека. Бедняга, кажется, испытывал ужасные муки, и даже когда его несли, все еще пытался вырваться и издавал бешеные вопли. Там, где его проносили, оставались целые лужи крови. Дело в том, что несчастному подчистую отрубили обе ноги, поэтому кровь лилась рекой. А следом бежал мелкий демон, который жадно слизывал кровь с пола, так что ни капли не оставалось. И все же ни один посетитель горного дома не удостоил взглядом столь ужасающую картину. Все продолжали кричать, подбадривать друг друга и выбрасывать карты на стол, однако нужно заметить, что здесь собирались в основном нечеловеческие существа. А если среди посетителей и попадались люди, то явно необычные. Сэлянь посторонился, чтобы пропустить 4 вирзел, несущих беднягу, и прошел дальше внутрь. К нему немедля подбежала служанка в смеющейся маске и с улыбкой в голосе поинтересовалась. «Молодой господин, вы пришли поиграть?» Сэлянь ответил с легкой улыбкой. «У меня при себе нет денег, могу я просто посмотреть». По своему опыту принц знал, что если зайти с такой фразой в обычную лавку, его обязательно вытолкнут в зашей, зачем пришел, раз денег нет. Тем не менее, служанка, вопреки ожиданиям, захихикала и ответила. «Если вы не взяли денег, ничего. Наши гости в большинстве своем играют вовсе не на деньги». «Сэлянь, правда», служанка, рассмеявшись, ответила. «Правдивее некуда. Молодой господин, прошу, следуйте за мной». Она поманила Сэляня рукой, затем, изящно покачивая бедрами, поплыла вперед. Принц, не изменившись в лице, последовал за ней, оглядываясь по сторонам. Игорный дом, что снаружи, что изнутри, выглядел великолепно, но без излишества, ярко, но не вычурно. Можно сказать, обстановка была оформлена со вкусом. Служанка привела Сэляня в самую глубь главного зала, где располагался длинный стол, вокруг которого в 3 ряда сгрудились посетители. Подойдя поближе, принц тут же услышал, как какой-то мужчина выкрикнул. «Я ставлю свою руку». Зевак вокруг толпилось слишком много, Сэляню не удалось протиснуться внутрь толпы, пришлось стоять снаружи и слушать. Внезапно послышался другой, томный и протяжный голос. «Не принимается, ни твоя рука, ни вся твоя собачья жизнь не стоит и ломаного гроша». Едва услышав этот голос, Сэлянь ощутил, как сердце вдруг подскочило. Он произнес про себя: «Сань Лан», только что он действительно услышал голос юноши. Вот только, по сравнению с воспоминаниями принца, звучал он немного ниже. Но именно поэтому теперь голос сделался еще более приятным на слух, и даже посреди хохочущей толпы слышался крайне отчетливо. Пролетев насквозь все пространство, заполненного шумными людскими голосами игорного дома, он проник прямиком в уши принца. Сэлянь вскинул голову, и лишь тогда заметил, что за длинным столом висит тканый полог. А за пологом, вольготно откинувшись в кресле, виднеется красный силуэт.